Привіт, В ефірі програма Життя у ритмі спорту. І сьогодні ми продовжуємо говорити про вплив фізичних навантажень на організм людини. А наші запитання нам відповідає персональний тренер Роман Баранов. Відомо, що заняття спортом впливають на дихальну систему. А як саме це відбувається? Акація при заняттях фізичними нагрузками благоприятно приєднано і на дихання респіраторну систему. Улічується просвет. бронхол, увеличивается количество альвеола, то есть таких мешочков, где происходит лучший газообмен. Соответственно, улучшается вентиляция легких в 2-3 раза и увеличивается жизненный объем легких. Так как легкие пронизаны по малому кровеносному кругу именно кровеносными сосудами, то, соответственно, лучше обогащается организм кислородом, качественно переносится кислород к тканям и таким образом конечно же повышается аэробная выносливость, которая является составляющей общей выносливости. У спортсменів, які нещодавно почали займатися спортом, виникає так звана задишка. А ще можливо якось її При виконанні силових упражнень е, необхідно, звісно, слідити за диханням, тому потому что когда мы делаем сокращение, должен бути видих. При видихі йде правильний отток венозної крові. Для того щоб від дишки повністю, необхідно підключити аеробний тренінг. Тренування на В специальных тренажерах, то есть велотренажерах, алипсоидах, э, можно бег, ходьба, плавание, э, езда на велосипеде, э, заниматься больше 20 минут для того, чтобы увеличить максимальное потребление кислорода. Роман, а как спорт впливает на обмен речевым организм? Во время тренинга э, благоприятно влияет на э, обменные процессы, в частности на секрецию э, внутренних желез, то есть выделяется достаточное количество гормонов природным, естественным путем и э, улучшается... Э, обмен нутриентов таких как белков жиров, углеводов. и углеводов если человек не тренируется то соответственно часто при э, усвоении этих э, нутриентов из которых как бы, необходимо вырабатывание э, пластического энергетического материала создаются э, часто вредные вещества которые в организме задерживаются и как бы не так выводятся, как, как хотелось бы а, когда человек занимается э, Белки используются как структурный материал для развития мышечной ткани, улучшения упругости кожи и так далее. Глюкоза, фруктоза, сахароза, то есть сахара, они используются в виде энергии во время непосредственно самой тренировки, особенно силовой. Поэтому не запасаются, не откладываются, не перерождаются в жиры. А жиры Действительно, тоже во время тренировки используется как энергетический материал, в частности при аэробной нагрузке, то есть работа на кардиотренажерах. Происходит ли полис опечения жиров? Надо отметить, что физические нагрузки, как силовой тренинг, так и аэробные нагрузки, благоприятно влияют на заболевания диабетом. Роман, вы згадували про диабет? А чи можливо взагалі займатися фізичними навантаженнями та спортом при цій хворобі? Полезно займатися при данном заболіванні, по той причине, что людей, которые заболевания второго типу диабета, улучшается чувствительность клетки глюкози и соответственно. Когда мышцы сокращаются, мышечная ткань требует достаточное количества глюкозы, и тем самым меньше необходимо такого гормона, как инсулина. А вот для людей, которые страдают заболеванием первого типа, улучшается. Но ну, опять же, это должна быть на русском, повторю, дозированное циклирование. Улучшается гликемический контроль, снижается уровень заболевания коронарных артерий, и, а также снижается уровень заболевания сосудов головного мозга и периферийной артерии. Но, повторю, нагрузки должны быть четко дозированы. В частном жизни нам достаточно часто доводится что-то поднимать, пересувать, переносить. И почти все эти навантажения лягают на мязи спины. Вот же сегодня мы разглянем, как сделать мязи спины сильнейшими. Классическая становая тяга. Упражнение глобального характера, базовое упражнение, где задействованы все три сустава нижних конечностей, тазобедренный, коленный, голеностопный. Дает возможность комплексно проработать мышцы спины, ног, а также внутренние мышцы стабилизаторы. В данном упражнении необходимо в первую очередь следить за положением позвоночника в пространстве. То есть позвоночник должен находиться в естественном пространстве. Напомню, у нас есть три отдела позвоночника подвижных. Это шейный, грудной и поясничный. Ними мы абсолютно не двигаем. Движение происходит в тазобедренном, в коленном и голеностопном суставе. То есть человеческий организм тела мы рассматриваем как систему рычагов, которая складывается и раскладывается. Значит, когда мы поднимаем штангу, стараемся образно ногами вжиматься в пол, при этом выводим таз и сжимаем ягодицы. Центр тела всегда доминирует, он идет вперед, чтобы колени не перегружались. Делаем вдох, выводим штангу, сжимаем ягодицы, выдох. Плавное сопротивление опускаемся, выдох. Опускаемся медленно. Раз, два, три. Как будто выдавливаем пол, вводим та же маягоци-пресс. Сокращение, выдох. На раз, два поднимаем. При этом голова держится на одном уровне с корпусом. Можно представить, что намотан шарф на шейный отдел. Поясница закована в определенный железный корсет. Ну и грудной отдел мы стабилизируем за счет четкого сведения лопаток и развернутой грудной клетки. А на сьогодні це все, шановні телеглядачі. Якщо у вас виникли якісь запитання, ви можете надсилати їх на нашу електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Побачимось за тиждень і поговоримо про життя у ритмі спорту.